Христианские организации со всего мира собрались, чтобы создать учебную программу для международного обучения. Цель этой программы – помочь христианам различных национальностей лучше понять свою веру и стать искренними последователями Иисуса Христа. Данный курс называется «Обзор Старого Завета». Преподает Кристофер Горнолд Смит. Урок 9. Welcome again to our studies of the Old Testament. I hope you're enjoying them. Добро пожаловать к изучению Старого Завета и надеюсь, что вам очень нравится. We ended our last lesson talking about Solomon. Мы закончили прошлый урок на разговоре о Соломоне. Solomon is associated especially with two things. Соломон связан особенно с двумя вещами. The first is the building of the temple in Jerusalem. Первое – это построение храма в Иерусалиме. And the second is the giving of wisdom. И второе – это передача мудрости. Wisdom in his politics, Мудрость в его политике, wisdom in his administration and judgment, мудрость в его администрации и судопроизводстве, and wisdom also in proverbs, in literature. и мудрость в притчах, в литературе. One book which is associated with the name of Solomon is the book of Ecclesiastes. Одна книга, которая связана с Соломоном, это книга We don't, Экклезиаста. unfortunately, have time to look at this book in detail, К сожалению, у нас нет возможности в деталях разобраться в этой книге. but it's a very important book for this time in history. Но это очень важная книга в этот момент истории. A man is looking for the answers to life, Человек ищет ответы на вопросы жизни. something which somehow gives him significance in himself, Что-либо, чтобы дало ему значимость, важность в and he самом looks for себе. it in building great projects. И он ищет здания, большие проекты. He looks for it in the pleasures of his body. Ищет для удовлетворения своего тела. He looks for it in all the kind aspects of life that he can think of. Ищет во всех аспектах жизни, о которых он мог только подумать. And every time it ends in nothing. И всякий раз все кончается ничем. Life is deeply unsatisfying. Жизнь глубоко неудовлетворенная. Eventually, he comes to one conclusion. В конце концов, он приходит к одному заключению. The thing which is most important Вещь, которая самая главная в жизни, is to do the will of God. это делать, творить волю Божью. Know what God says and do it. Узнать, что Бог хочет, и делать это. But that this is not the end. This is the beginning of wisdom. Но это не начало, не конец. Это начало мудрости. But it's the end of the search. Но это конец исследования, Now that's поиска. the theme of the book of Ecclesiastes. И это тема книги Экклезиаста. There is a key expression in the book. Есть ключевое выражение в книге, It is under the sun. и это под He says, солнцем. I looked for everything under the sun. Он говорит, что я все изведал под солнцем. And of course, if you look for satisfaction and wisdom under the sun, you'll never find И, it. конечно, если же вы ищете удовлетворение и удовольствие под солнцем, вы никогда не найдете его. You have to go beyond the sun Необходимо идти за пределы to the great солнца, creator himself. прямо к великому Творцу, к самому. Another book of wisdom literature in the Bible Еще одна книга мудрости в Библии is the book of Job. – это книга Иова. Now, nobody knows exactly when this book was written, И никто не знает точно, когда была написана эта книга. but it describes a situation in very ancient history. Но она описывает ситуацию древней истории. Perhaps at the time of the patriarchs, Abraham and Isaac. Возможно, времена патриарха Авраама, Исаака и Якова. Job is a good man, Иов – добрый человек, but he suffers some terrible things. но он сильно пострадал. God is actually allowing Job to go through a period of testing.
Бог позволяет Иову пройти период испытаний. But there's something wrong with Job's theology. Но что-то не так в теологии Иова. His theology is, if I do right, then I will have good health in my body and be prosperous materially. Его теология была такова: если я делаю все правильно, значит у меня будет хорошее здоровье, и я буду процветать материально. If I do wrong, then bad things will happen to me physically and materially. И если же я буду делать что-то неверно, значит нечто плохое случится физически в моем здоровье и также So, when материально. God allows Job to go through a period of testing, there's a problem. Поэтому, когда Бог позволил Иову пройти через трудности и испытания, проблемы явились. Job is sick. Иов болен. Job has lost his children. Иов потерял своих детей. Job has lost his riches. Иов потерял свои богатства. He has virtually nothing left. Практически у него ничего But не he didn't осталось. do anything terribly wrong. Но он ничего не сделал ужасного или неправильного. He's not perfect. Он несовершенен. He knows that. Он знает это. Nobody's perfect. Никто не совершенен. But he's not committed some terrible sin to deserve some terrible punishment. Но он не сделал каких-то ужасных грехов, чтобы испытать эти ужасные наказания. So the particular view of God that he had does not match his experience. И поэтому особый взгляд Божий на него не совпадал с его опытом и переживанием. Job is joined by 3 of his friends. Иов присоединился к его 3 друзьям. They have the same ideas about God. У них были те же самые взгляды о Боге. Eliphaz is gentle and kind in his approach. Элифаз любезен, внимателен в своем подходе, But he's wrong in his doctrine. но он не прав в своей He доктрине. says, Job, you must have done something wrong. You need to repent. Он говорит: Иов, ты, возможно, сделал что-то не так, тебе надо покаяться. Job says, I know I'm not perfect and I want God. Иов говорит: я знаю, что я несовершен, и я нуждаюсь But I в don't Боге, understand what's happening to me. но я не понимаю, что со мной происходит. Now, Bildad is a religious legalist. Вилад, он религиозный легалист. Zophar is a religious dogmatist. Сафар – религиозный догматист. But all 3 of them hold the same position. Но все 3 занимают ту же самую позицию или положение. Later, they're joined by another young man, Elihu. И они были вместе еще с одним молодым человеком, его звали Елиуй. He wants to put everybody right, but he has nothing new to add. И он знал, что все правы, но у него ничего не было, чтобы добавить к тому, что уже есть. In the end, Job's theology changes. И к концу теология Иова меняется. He says, you know, a lot of innocent people suffer. Он говорит: вы знаете, много невинных людей страдают. There are orphaned children. Часто дети, There are children without parents. дети без родителей, There are women who lose their husbands. женщины, которые теряют своих мужей, People who are poor. бедные люди, People who are starving. люди голодающие, People who are robbed by evil men. люди, которые ограблены злыми людьми, There are those who oppress people. люди, которые притесняют других And людей. some of these oppressors are strong, rich men. И некоторые из преследователей богатые, And they сильные don't люди. suffer. И они не They страдают. seem to get away with it. И кажется, что им это сходит с рук. It's not quite so neat and neatly drawn as Job had it in his mind before. Так что не все это так красиво и приятно, как это было в голове или воображении Иова. Job does not say that the good people always suffer. Иов не говорит, что хорошие люди всегда страдают. He says that blessings do come from the hand of God. Он говорит, что благословение исходит от руки Божьей. He says that God does often bless with health and prosperity, Бог часто благословляет здоровьем и богатством, but not necessarily all the time. но не обязательно всегда. And if
disaster comes, И если бедствия приходят, sickness, болезнь, poverty, бедность, hunger, голод, oppression, притеснение, it's not necessarily a sign of some sin that has happened. не обязательно это признак греха. Job says, I don't always understand these things, Иов говорит, я не всегда понимаю все эти вещи, but I do trust in God, но я доверяюсь Богу, and God does the right thing. и Бог все делает правильно. Somehow, God will take us through. Каким-то образом Бог поможет пройти через все это. Now, at the end of the book, God comes himself. И в конце книги сам Бог представляется. He looks at those three men plus the younger man, the four, И он смотрит на этих трех молодых, плюс еще четвертого, на четверых, who have been accusing Job of the most terrible sins, которые обвиняли Иова в ужасных грехах, which he had not committed. которые он не сделал. They said, if you are suffering so badly, you must have done wicked, very, very bad things. Они говорят, если ты так сильно страдаешь, то должно быть, ты сделал что-то очень и очень ужасное. They say you are a man who drinks sin like water. Ты человек, который пьешь грех, как воду. We know that's not true of Job, Мы знаем, что это не так. Так не было с Иовом. because God has said of Job, he's my servant, he does what's right. Потому что Бог говорит об Иове, что он слуга мой, и он правильно все делает. So you see the equation between prosperity and health always coming to the person who does right is not correct. Видите ли, уравнение между здоровьем и богатством, которое всегда приходит от человека праведного, не совсем правильное уравнение. God was deepening Job's trust in him. Бог как бы погружает доверие в Иова глубже. We might say that the person who has never suffered has never lived. Мы можем сказать, что человек, который никогда не страдал, никогда не жил. I do not enjoy suffering when it comes to me, Я не наслаждаюсь страданиями, когда она ко мне приходит. but I am glad I can minister to those who have problems because I've had them too. Но я рад, что я могу послужить тем, у кого проблемы, потому что у меня тоже есть проблемы. И были проблемы. I can pray for the sick with compassion because I know what it is to be ill. И я могу молиться о больных с сожалением, потому что я знаю, что такое быть больным. So God came down and he contradicted those friends of Job. И Бог сошел, и Он противопоставил или поставил в противоречие He к said этим they молодым need to людям. repent. И говорит, вам надо And покаяться. Job will intercede for them, И Иов будет ходатайствовать за the них. one whom they had accused. Это тот, которого они And then обвиняли. God healed Job И затем Бог исцелил Иова. and brought him great blessing. И принес ему большие And great благословения. prosperity. И богатство But большое. whether God had done that for Job or not, Но сделал это Бог для Иова или нет? the message is the same. Проповедь та же самая. Job had learned to trust God in a new way. Иов научился доверять Богу в новых обстоятельствах, новыми путями. If a person wants to increase his physical strength, Если человек хочет умножить или увеличить свою физическую силу, he may do exercises and lift heavy weights. он, возможно, делает упражнения, поднимает You can see гири. that I don't go in for weightlifting. Вы можете сказать, что я не занимаюсь поднятием But if a веса. person does, they will increase the weight and they will increase their strength. Но если человек занимается этим, он увеличит поднимаемый вес, и он увеличит свою An силу. athlete may jump over a height, over a pole. Атлеты в прыжках в высоту могут повысить свои результаты в If he knocks it высоте. down, he puts it back again И если же он сбивает ее, он ставит на место эту планку. until he can jump it. Пока он не перепрыгнет ее, Then he puts it up again. тогда он еще выше ее ставит. And by stretching himself this way, demanding things from himself, he increases his strength. И требуя от себя больше, будучи требовательным к себе, он When увеличивает our силу. children go to school,
И также дети, которые They ходят в do школу. more difficult problems in school each year. В школе каждый год даются все более сложные и сложные проблемы для You expect a разрешения. university student to do better than a child in his first year in school. И, конечно же, они ожидают, что студент из университета лучше справится с этими проблемами, чем первоклассник. God is interested in us spiritually. Бог заинтересован в нас в духовном смысле слова. So he allows things to come to our lives to strengthen and to test us. И Он позволяет для того, чтобы испытания приходили к нам, для того, чтобы укрепить нас. He helps us to develop into the likeness of Jesus Christ. Он помогает нам приобрести подобие Иисуса Христа. The God who was working in the life of Job is working in your life too. И Бог, тот самый Бог, который работал в жизни Иова, тот же самый Бог и работает в нашей жизни. And if you have a problem, И если у вас есть проблемы, don't think God has forgotten you. не думайте, что Бог забыл о вас. Look at your life. Посмотрите на свою жизнь. If there is something wrong, well, put it right. И если же что-то не так, поправьте. You should do that whether you have a problem or not. Вы должны это сделать, невзирая, есть у вас проблема или нету. And then trust in God И тогда доверяйтесь Богу. and ask Him to give you the strength. И просите, чтобы Он дал вам силу. One day He may just move in and solve that problem. Однажды Он, может быть, просто сойдет и разрешит эту проблему. But it's also possible He will give you the strength to go through it rather than round it. Но, возможно, Он даст вам силу, чтобы пройти через нее, нежели обойти ее стороной. Now, Solomon disobeyed God. Соломон не послушался Бога. And because of that, God judged him. И по этой причине Бог судил And the его. land was split into two kingdoms after the death of Solomon. И земля разделилась на два царства. Царство его после смерти Соломона. I want you to see a small map Я хочу, чтобы вы посмотрели на which will небольшую show you карту, just how his kingdom was divided. которая показывает, как его царство разделилось. You see where Jerusalem is. Вы видите, где Иерусалим находится? The light-colored area around it, it's a sort, well, actually it's a sort of intermediate gray, А светло-серая полоса на is the карте kingdom of Judah. – это царство This Иуды. remained with the sons of Solomon, Оно оставалось с Соломоном, and Jerusalem was their capital сыном city. Соломона, и Иерусалим оставался столицей этого царства. But the tribes to the north, Но колено, 10 tribes, находящиеся на севере, broke away, 10 колен отошли and they became known as the kingdom of Israel. и стали царством Израиля Their capital was Samaria. со столицей Самарии. This was a new capital city. Это новая столица, столичный And город. for a while, the Israelites also owned some other territory И некоторое время к Израилю принадлежали еще и другие on территории. the east side of the Jordan River. На восточной стороне реки Иордан. Solomon had the areas of Moab and Ammon partly under his control. У Соломона были Моавская земля и другие земли под его But very контролем. quickly, these broke away. Но они очень быстро отделились. And so Israel was left on the west bank. И Израиль остался на западном побережье. And just the northern part of that. И северная часть его. Now, let me talk about the kingdoms of Israel and Judah. Позвольте поговорить мне об Solomon иудейском и died израильском about the царстве. year 931 before Соломон Christ. умер приблизительно в 1931 году. The tribes which broke away, called the kingdom of Israel, И царство, которое отошло, называлось царством Израиля, had a very varied history. имело очень разнообразную или меняющуюся Not all their историю. kings were from the same family. Не все цари были из одной и той In же the early семьи. years, the kingdom was very unstable. И в ранние годы царства были очень нестабильными. There were assassinations and different things like that going on. Были убийства и всевозможные вещи происходили в царстве. Then an Israelite man called Omri became king. Затем
Аврий, царь по имени Аврий, He стал царем. established firm political control. Он установил твердый He политический bought контроль. a hill from a man called Shemer, Он купил холм у человека по имени Семир, and on it he built a new capital city и на нем он построил новую столицу. as a rival to Jerusalem. И это было в знак прибытия в Иерусалим. He called it Samaria. И он назвал ее Самария. He had a son called Ahab, У него был сын Ахав, who was king after him. который был царем после него. Ahab married a Canaanite princess called Jezebel, И Ахав женился на принцессе хананейской по имени Изавель. and during his life Israel was torn between worshipping God and worshipping Baal. И во время его царствования Израиль был разорван на части между служением Ваалу, идолам, и служением Богу. God raised up the prophet Elijah Бог подготовил пророка to bring Илью these northern tribes of Israel back to God. для того, чтобы вернуть северное колено Израиля к Богу. Ahab was followed by his son Ahaziah, Ахава сменил его сын Охазия, and Ahaziah was followed by a brother called Jehoram. и после Ахазия был брат его по имени Then there was a Иорам. coup, a military coup. И это был военный переворот. About the year 841 before Christ, Приблизительно в 1841 году до рождения Христа. a military commander called Jehu Военнокомандующий по имени Иуй carried out a military coup in Israel, провел военный переворот в Израиле, killed the existing Israelite king, убил существующего he царя Израиля, removed idolatry, удалил идолопоклонство, he was against Baal, он был против Ваала, he was in favor of the worship of the Lord, он был за поклонение Богу, but he was not a good man or a righteous man. но он не был добрым или праведным And he человеком. seems to have had no compassion for people. У него не было сожаления к людям. He was a hard man. Он был жестокий человек. And he established a new dynasty of kings. И он установил новую династию царей. 5 kings, one after each other. 5 царей один за другим. And after that, И после again этого Israel went downhill, опять Израиль пошел вниз. came into a period of instability, И опять наступил период with more нестабильности. kings coming and going without any clear pattern. Больше царей стало приходить и уходить без всякой And систематичности. then they were deported out of their country. И затем они Now, депортировали let me эту explain страну. the international situation on the map. Это значит, как я уже говорил, об интернациональной или международной ситуации на карте. This is where the northern kingdom of Israel was located. Вот здесь находилось Северное царство Израиля. Up here to the north Вот здесь на север was the empire of the Assyrians. была империя Ассирия. And they moved in several directions. И они двинулись в нескольких направлениях. Southwards to conquer Babylon, На север стал and Вавилоном, then west and south through Syria and Israel. на запад и на юг к Израилю и Сирии. I've got another map of this, У меня есть еще одна карта этого, and we're going to have a look at that map и in мы just a moment. посмотрим на эту карту. The Assyrian kings had a special pattern of conquest. У сирийского царя была особая система. On the map, you can see the Победительство. capital city, Nineveh. Вы видите на карте Ниневию. There were other capital cities nearby, Это столица, и были другие столичные города недалеко от one Ниневии. called Kala Одна из них называлась Кала, and another one called Ashur. и другая называлась Ассур. But you see where Nineveh is, that's the center of Assyria. Но Ниневия была как раз в центре Ассирии. They moved down through Damascus and the area of Syria Они двинулись через Дамаск по направлению and к Сирии, down through Israel, even in the end to Jerusalem. и затем в Иерусалим до конца Right, now you've seen the Иерусалима. map, I want to talk a bit about Assyria.
И как раз я хочу поговорить с вами немножко о Сирии. This was the system. И вот такой была система. The Assyrian king Царь ассирийский would go out and attack nations anywhere he could find them. идет и нападает на народности, которые он найдет. He would just take away as much stuff as he could carry. И он забирал награбленного, сколько мог только унести. Gold, silver, grain, Золото, серебро, зерно, animals, животных, furniture, мебель, valuable clothing, ценные одежды. anything that he could take. Все, что он мог только забрать. And then he would say to the defeated king, И затем он говорил побежденному царю: from now on, с настоящего момента, every year, каждый год, on such a date, такой-то день, you must come to my palace in Assyria, ты должен прийти в мой дворец, в Ассирию, and you must bring with you so much gold, so much silver, и должен принести столько золота, столько серебра, so much copper, so much grain, столько меди, столько зерна, and give it to me. и дать его мне. If you don't do that, Если этого не сделаешь, I will come into your country again. я опять приду в твою страну, I will massacre your people. я убью твоих людей, I will completely destroy your towns. полностью разрушу твой город. And they did it. И они это делали. They carried out terrible atrocities on people. Они ужасно издевались над They would людьми. literally cut them up while they were still alive. Они фактически резали их на куски живыми. They would torture people Они мучили людей, and cut down the trees in the country, вырезали деревья в стране, leave total devastation behind them. оставляя полную развалины, And so полностью the развалины Assyrians после started to себя. move against first Syria and then Israel. И поэтому ассирийцы начали двигаться сначала против Сирии, а потом против It was a Израиля. difficult time in history. Очень трудное время в истории это было. In the end, the Assyrians changed their policy a little. В конце ассирийцы изменили свою They said, политику if you немного. don't pay, Они говорят, если вы we не will заплатите, completely deport all the remaining living people into another country. он говорит, мы полностью депортируем или вывезем всех живых людей из вашей And страны, we will bring other people in and put them on the same land. а сюда привезем других людей и поселим их на этой So they земле. were moving around entire populations. Поэтому мы передвинем полностью все население. It was like a kind of criminal protection racket on an international scale. Это было что-то вроде как организованной преступности, рекеттерства на The международной Assyrian kings шкале. boasted of what they did to people. И они хвалились тем, что они делали с людьми. The Assyrian king would say, I skinned the people and I covered the wall with their skins. Ассирийский царь говорил, я сниму кожу с людей, я покрою стену этой кожи. Many times I have seen the carvings which the Assyrian artists made, showing them doing these things. И я видел часто резьбу, где ассирийские артисты изображали, что они фактически это делали. It was during this time Это было во время that того three of the времени, important prophets of the Old Testament were ministering. когда три важных пророка того времени служили. The prophet Amos, Это пророк Амос, the prophet Hosea, пророк Осия and the prophet Micah. и пророк Михей. Now, Hosea and Micah sometimes talked about the southern part of Judah as well, but they were prophesying too to northern Israel. Осия и Михей, они пророчествовали о южном царстве, но иногда также пророчествовали и о северном израильском царстве. If you want to know when these prophets were prophesying, Если вы хотите знать, когда эти пророки пророчествовали, look at the first verses in the book. посмотрите на первые стихи этих книг. And usually the prophet will tell you И обычно пророк говорит об that he этом, prophesied during the reign of certain kings. что он говорил или пророчествовал во время царствования такого-то царя. The prophets said to Israel, Пророки говорили you've Израилю, gone a long way from God. вы ушли далеко от Бога, Come back. вернитесь. If you don't repent, Если вы не покаетесь, you will not have the protection of God. у вас не будет защиты Божьей. And the Assyrians will come in and destroy your land. И ассирийцы придут и разрушат вашу землю. Well, sometimes they repented a bit in a half-hearted way. Иногда они каялись, но как бы наполовину.
But каялись. really, they did not come back to God. Но фактически они не вернулись к Богу, And не in the year возвращались. 733 before Christ, И в 1733 году до рождения Христа the Assyrian king, царь ассирийский Tiglath-Pileser III, Феглафил-Лассар III came against Israel вышел против Израиля and deported most of the people. и депортировал большую часть It's in людей. the Bible. Это в Библии, It's also confirmed by archaeology. и также точно подтверждается археологией. Still, the people in the city of Samaria did not come back to God. Люди все же в Самарии не возвратились к Богу. 11 years later, 11 лет the спустя Assyrians completely destroyed Samaria. ассирийцы полностью разрушили Самарию. The year was 722 before Christ. 1722 год до рождения Христа. It was in the last year of the Assyrian king Shalmaneser V. Это были последние годы царствования царя Салманасара V And the first year of the Assyrian king Sargon II. и первый год ассирийского царя Саргона Now, II. what about the kingdom of Judah during this time? А что касается иудейского царя The в kingdom эти of Judah годы, had two advantages. царство иудейское имело два преимущества. First of all, Прежде всего, all of their kings came from one dynasty. все цари его пришли от одной династии. There were not rival dynasties and assassinations. Там не было никаких убийств и There was политических one интриг. family, Была одна семья, the royal house of David and Solomon. и это была королевская семья Давида и Соломона. And this should have given them political stability. Это должно бы дать им политическую стабильность. Unfortunately, this was not always the case. К сожалению, не всегда было так. The second advantage Второе is преимущество. that in Judah, the capital city was Jerusalem. В Иудее столица Иудеи была Иерусалим. And in Jerusalem was the temple of the Lord И в Иерусалиме был храм Господень. and the Levitical priests. И священники So левиты. this should have made it harder for the people of Judah to backslide. Поэтому труднее было для народа иудейского отступить от Бога. The Ark of the Covenant and the temple in their city was a reminder of the covenant. Ковчег Завета и храм сам – это были напоминания о Божьих заповедях и заветах. Unfortunately, some of the kings of Judah were pretty bad too. К сожалению, некоторые цари иудейские были тоже весьма плохими. But some were good. Но некоторые были We хорошие. won't go through all of those kings, Мы не будем проходить через всех этих царей. but I'd like to mention three of them. Но я хочу поговорить о трех. Hezekiah, Manasseh, Иезекия, Josiah. Манассия и Иосия. Hezekiah first. Иезекия. He lived about 700 years before Christ. Он жил 700 лет до Христа. During his lifetime, northern Israel was deported and Samaria destroyed. Во время его жизни северная часть Израиля депортирована была и уничтожена. Hezekiah really did trust in the Lord. Иезекия доверялся Господу. He was one of the greatest and godliest kings in Jerusalem. Он был один из богобоязненных царей в Израиле. But remember, the Assyrians were on the loose and attacking people where they could. Но помните, ассирийцы, они блуждали и искали кого бы And the Assyrian атаковать. king Sennacherib came down against Judah also at that time. И ассирийский царь точно в это время он напал на Иерусалим. It was late in the summer in the year 701 before Christ. Это было в 1601 году до рождения Христа, в конце лета. Hezekiah made preparations to withstand the attack. Иезекия готовился для того, чтобы противостать нападению. He reinforced the walls around the city. Он укрепил стены города, He built a second wall, построил еще одну стену, which archaeologists discovered a few years ago. и несколько лет назад археологи нашли ее. He made a tunnel to bring water inside the city, Он сделал туннель для того, чтобы приносить воду в город, bringing it from the pool of Siloam, from the spring of Gihon into the pool of Siloam. Он приносил эту воду из источника Гиона в Силаам.
The Bible describes how Sennacherib attacked Jerusalem. И Библия описывает, как Синахарим атаковал Иерусалим. And God miraculously preserved the city. И Бог чудесным образом сохранил город. You'll find all this in 2 Kings chapter 18. Вы найдете все это в 4 Царств, 18 главе. But be sure you read the chapters before it and the chapters after it as Но well. прочитайте главы до этого и после этого. This has also been confirmed by archaeology. Это также точно было подтверждено археологией. In fact, the Assyrian king, Sennacherib, Более того, ассирийский царь Синахарим wrote down his own account of what happened. сделал свой отчет того, что он сделал. And he said this. И он сказал следующее. This is an inscription discovered by the archaeologists. Это записи, найденные археологами. As for Hezekiah, the Jew who did not submit to my yoke, Что касается Иезекии, который не подчинился моему указу и моему бремени, I besieged 46 of his strong towns. я осадил 46 его сильных башен, I deported 200,150 people, я депортировал 200 150 человек, young and old, молодых и взрослых, male and female. женщин и мужчин. He himself I made like a prisoner in Jerusalem. Самого я заключил в темницу в Иерусалиме, His royal residence, в его королевской like a резиденции, bird in a cage. как птицу в клетке. What Sennacherib does not say Но что не сказал Синахарим, is that the cage can keep the cat out as well as keeping the bird in. что клетка может не только удержать птицу в середине, но также может сохранить ее от кошек. And when God sent judgment on the army of the Assyrians, И когда Бог послал суды на ассирийскую армию, Sennacherib went home Синахарим пошел домой, and the bird was still in the cage. а птица все еще осталась в клетке. Hezekiah had been saved from destruction. И Иезекия был спасен от разрушения. He was such a good man. Он был хорошим He человеком. trusted in God. Он доверялся Богу. And where there were places of idolatry, he destroyed the idolatry. И когда были те места, где занимались идолопоклонством, он He разрушал smashed the идолов. idols, Он разрушал идолов. removed pagan worship. Он разрушал те места, где He said, there язычники is one God, поклонялись and we богам. shall serve this God. И он говорил, есть один Бог, и мы должны поклоняться этому одному A strong Богу. king and a good king. Сильный царь и добрый царь. But his son Manasseh was the opposite. Но его царь Манассия был совершенно противоположен. 2 Kings chapter 21, Второе царство, 21 глава, verse 3. 3 стих. Четвертое царство, Manasseh 21:3. rebuilt the high places which Hezekiah his father had destroyed. He raised up altars for Baal and made a wooden image as Ahab king of Israel had done. And he worshipped all the host of heaven and served them. Четвертое царство, 21:3. «И снова устроил высоты, которые уничтожил отец его Иезекия, и поставил жертвенники Ваалу, и сделал Дубраву, как сделал Ахав, царь израильский, и поклонялся всему He didn't воинству end there. небесному, и служил ему». Look at verse 6. Посмотрите на стих 6. 2 Kings 21 verse 6. Четвертое царство, 21 глава, 6 стих. Also, he made his son pass through the fire, practiced soothsaying, used witchcraft, and consulted spiritists and mediums. He did much evil in the sight of the Lord to provoke him to anger. «И провел сына своего через огонь, и гадал, и ворожил, и завел вызывателей и мертвецов, и волшебников, много сделал неугодного в очах Господа, чтобы прогневать его». Verse 7. 7 стих. He even set a carved image of Asherah that he had made in the house of which the Lord had said to David and to Solomon his son, "In this house and in Jerusalem, which I have chosen to put all of the tribes of Israel, I will put my name forever." «И поставил истукан Астраты, который сделал в доме, о котором говорил Господь Давиду и Соломону сыну его, в доме сем и в Иерусалиме, который я избрал из всех колен Израилевых, я полагаю имя мое
навек. So Manasseh brought idolatry right into the house of the Lord, into the temple in Jerusalem. Манассия принес идолы прямо в дом Господень, в храм, в Иерусалим. Verse 10. 10 стих. And the Lord spoke by his servants the prophets, saying, «И говорил Господь через рабов своих пророков и сказал, Because Manasseh, king of Judah, has done these abominations, he has acted more wickedly than all the Amorites who were before him, and has also made Judah sin with his idols. за то, что сделал Манассия, царь иудейский, такие мерзости, хуже всего того, что делали амореи, которые были прежде него, и ввел Иуду в грех идолами Therefore, своими». thus says the Lord God of Israel, Behold, I am bringing such calamity upon Jerusalem and Judah, that whoever hears of it, both his ears will tingle. Зато, так говорит Господь, Бог Израилев, вот я наведу такое зло на Иерусалим и на Иуду, о котором кто услышит, зазвенит в обеих ушах у And I того. will stretch over Jerusalem the measuring line of Samaria, and the plummet of the house of Ahab. I will wipe Jerusalem as one wipes a dish, wiping it and turning it upside down. И протяну на Иерусалим мерную вервь Самарии и отвес дома Ахавова, и вытру Иерусалим так, как вытирает чашу, вытрут и опрокинут ее. 16 стих. Moreover, Manasseh shed very much innocent blood, till he had filled Jerusalem from one end to the other, besides his sin, by which he made Judah sin in doing evil in the sight of the Lord. Еще же пролил Манассия и весьма много невинной крови, так что наполнил ею Иерусалим от края до края, сверх своего греха, что он завлек Иуду в грех, делать неугодное в очах Господних. So Manasseh was a very evil king. Поэтому Манассия был очень злым царем. At the very end of his life, he discovered too late what he had done. И в конце своей жизни он обнаружил слишком поздно, что он сделал. His grandson, Josiah, Его внук Иосия был хорошим and царем. turned back again to God. И опять обратился к But Богу. really, it was too late. Но было слишком поздно. Judgment was on its way. Суд уже был на пути. There does come a time with a nation Время бывает с народом, when it has gone so far down history in one direction когда он в одном направлении прошел так далеко в истории, that judgment becomes inevitable. что суд становится неизбежным. But Josiah himself was a good man and blessed by God. Но сам Иосия был хорошим человеком и был You know, it's very благословенным. much what we were talking about earlier with the covenant. И это походит на то, о чем мы говорили раньше, это завет. You remember what happened at the time of the judges? Помните, что происходило во время судей? The cycle of repentance and blessing and then backsliding and judgment. Цикл поклонения, потом отступления, потом судов. Here is the same thing again. И здесь опять то же самое. This time is during the kings. Теперь во время Good царей kings хороший and a царь, blessing. благословение. Bad kings, Плохой царь, disaster. But ужасы, in the end, the разрушение. circle was taking them lower. Но в конце концов, в конце это все приводило их ниже и ниже. And they ended in judgment. И закончилось судом. Josiah did try to reform the country. Иосия попытался сделать реформы в стране. In 1 Kings chapter 22, И это 3 or excuse me, царство, 2 Kings chapter 22, 4 царство, 22 глава. they discovered in the temple a scroll. Они обнаружили свиток в храме. Josiah was repairing the building in the temple. Иосия ремонтировал здание храма. And they found this old book, И они нашли эту старую книгу. probably a copy of Deuteronomy. Возможно, копия Второзакония. We're not told what it was, but it was the law of God. Нам не говорится, что это такое, но это был закон Божий. The king said, "Read it for me." Царь говорит, прочитайте мне его. And as he listened, he was shocked. И когда он слушал, он был шокирован.
This book, which was just thrown aside like, I suppose, like rubbish at the time of Manasseh, Это книга, которая была просто выброшена как мусор во времена царствования Манассии. described what would happen to the nation if they sinned the way Manasseh had sinned. Описывала то, что произойдет с народом, если они будут грешить так, как грешил Манассия. Josiah thought, this is terrible, the judgment of God is on us. Иосия подумал, это ужасно. Суды Божьи над нами. We must turn back to God and we must do it immediately. Мы должны обратиться к Богу и должны сделать это немедленно. He began a great series of reforms. И он начал серию реформ. And then he sent a message to the prophetess, Huldah. И затем он послал весть пророчице Алдаме. And she said, this is what God says. И он говорит, вот что говорит Бог. Because you've been a good man and repented, Поскольку ты был хорошим человеком и покаялся, God is going to bless you during your own lifetime. Бог благословит тебя во время этой трудной жизни. But the nation has set its course in history. Но народ уже определил курс свой в истории. It's too late to stop the judgment of God on the nation. И слишком поздно, чтобы остановить суды над народом. And so judgment did come. И поэтому суды пришли. After the death of Josiah, his sons were not really good or competent kings. После смерти Осии его сыны не были компетентны, не были. Eventually, another man Как came to the должно. throne who was actually a brother of Josiah's. И следующий царь был братом Иосии. It was during this time that Jeremiah was prophesying. И в это время как раз Иеремия пророчествовал. Jeremiah said, God is going to judge Judah. Иеремия сказал, что Бог наведет суды над Иудеей. He will not do it through Assyria. Он не наведет их на Сирию. There will be another nation, Будет еще одна not the нация. Assyrians from here, А сирийцы там, but the Babylonians from down here. Вавилон They will come здесь. up and then down and attack Jerusalem. И они пойдут наверх, а потом вниз и атакуют Иерусалим. And it happened. И так и произошло. People did not listen to Jeremiah when he was prophesying. Люди не слушали Иеремию, когда он пророчествовал. He said, God is going to destroy the temple. Он говорил, Бог разрушит храм. And people said, no, God would never allow that. И люди говорили, нет, Бог никогда не позволит, чтобы это In случилось. Jeremiah 7, verse 4, И Иеремия 7:4, he said this. он сказал Jeremiah следующее. 7:4. Иеремия Do 7:4. not trust in these lying words, saying, the temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord are these. Не надейтесь на обманчивые слова. Здесь храм Господень, храм Господень, храм He was saying, Господень. if you repent and turn back to God as a whole nation, Он сказал, если вы покаетесь и обратитесь к Богу, как вся нация, then maybe God will have mercy. тогда, может быть, Бог явит милость свою. But instead, you are cheating, Но вместо этого ты обманывал, you are not honest, ты не был честным, you are lying, ты you are лгал, committing adultery, ты you are oppressing the прелюбодействовал, poor, ты обижал бедных, and then you say God won't allow Jerusalem to be destroyed. и потом говоришь, что Бог не позволит, чтобы Иерусалим был разрушен. God's temple is there. Храм Божий We там. have a pressure point on God, Мы можем оказать давление на Бога. so we can do what we want. Поэтому мы можем делать, что хотим. We're safe Мы в because of the безопасности temple, из-за храма, because of Jerusalem. из-за Иерусалима. No, said Jeremiah, Нет, сказал Иеремия. God will destroy even his own temple. Бог разрушит даже свой собственный It's храм. only a building. Это только здание, It's only stone. это только камни. Your relationship to God is what matters. Ваше отношение с Богом, вот что важно. That's what is symbolized by the temple. Вот что символизируется храмом. You have destroyed your relationship with God. Вы разрушили ваше взаимоотношение с Богом. The temple is only stones. И храм — это только камни.
And if you've destroyed the relationship, it's only right that the building will be destroyed too. И если вы разрушили свое взаимоотношение, то будет совершенно справедливым, если и здание будет разрушено. In Jeremiah, У chapter Иеремии, 19, 19 главе, Jeremiah came out of the city carrying a pot of clay. Иеремия вышел из города Иерусалима с горшком земли или глины. He raised the pot in his hands Он поднял этот горшок в and he руке своей crashed it to the ground, и бросил его на землю. and it broke in many pieces. И он разлетелся на маленькие He said, кусочки. that is what God is going to do to Jerusalem. И говорит, вот так Бог сделает с Иерусалимом. Well, it happened. И так произошло. The Babylonians came. Вавилон пришел. You say, well, what about the Assyrians? А что насчет ассирийцев, вы скажете? The Assyrians themselves were beaten in battle by the Babylonians. И ассирийцы были побеждены в этом сражении вавилонянами. In the year 612 before Christ, В 1600 году до рождения Христа Nineveh fell, Ниневия and the пала. Babylonians now moved against Jerusalem. И вавилоняне теперь движутся против Иерусалима. In our next lesson, we're going to look at the impact of that captivity on Judah, На следующем уроке мы будем изучать влияние и последствия плена Иуды, the return of the people to their own land, возвращение народа в свою землю and the ministry of the prophets. и служение пророков. I hope you'll be with us for our last lesson. Надеюсь, что вы будете с нами на этом последнем уроке. God bless you. Пусть Господь благословит вас.